Добрый вечер. Вы смотрите программу «Якутия в деталях». Меня зовут Ирина Ефимова. Уже более 10 регионов нашей страны ввели запрет на так называемое склонение к абортам. Под этим понимаются различные действия, такие как убеждения, уговоры, обман, предложения и другие формы воздействия, которые могут вынудить женщину прерывать беременность. Инициатива вызвала в обществе бурное обсуждение. Кто-то предлагает масштабировать ее на федеральный уровень, а кто-то призывает не забывать о том, что беременность и рождение ребенка – это в первую очередь право самой женщины. О том, зачем в регионах нужны такие нововведения, как стимулировать женщин на рождение детей и, самое главное, как государство еще более эффективно поддерживать семьи, поговорим с моей сегодняшней гостьей Натальей Москвитиной, членом Общественной палаты Российской Федерации, президентом фонда «Женщины за жизнь». Наталья Игоревна, добрый вечер. Здравствуйте. Вообще очень рада приехать в Якутию уже не первый, даже не второй раз, уже третий раз. И уже много людей встречаю, которых знаю. Ну и, конечно же, вы правильно сказали, приехала сюда с инициативой законодательной. И хочу сразу вот развеять эти мифы. Я, в общем-то, наверное, вообще первый человек, который говорит о том, что право на материнство у женщины реально должно быть. Оно должно быть реальным, а не декларативным. В частности, я сама проходила через вот этот выбор, и мне очень важно, чтобы женщина действительно не была на поводу у кого-то, а сама приняла решение. У меня 4 деток, и с первым, со вторым и с третьим ребенком я стояла перед выбором, сохранить беременность или нет, потому что было определенное давление на меня. Со стороны врачей? В моем случае, да. Ну, у кого-то это от отца ребенка, у кого-то от собственной матери, у кого-то от работодателя, потому что, ну, не каждый работодатель хочет, чтобы сотрудница ушла в декрет. Ну, в общем, тут есть тонкости. И это такие, знаете, вот как дыры в законе. То есть вроде бы у нас есть закон, который говорит о праве на материнство, но это право на материнство, оно реализовано только в сторону, что у тебя есть право на аборт. Но оказалось, что доказать обществу, врачам или там отцам детей, что это мой ребенок, и я хочу его родить, это нужно еще иметь аргументы. Вот. И вы знаете, это непросто. Надо найти те слова, нужно найти момент, когда там уже отцу ребенка, да, доказать, что это наш ребенок, это твоя фамилия, это наш род. Это бывает сложно, ну, просто потому что в обществе как будто бы знак равенства между материнством и прерыванием беременности. Но это не так. Вот как женщина точно могу свидетельствовать, что продолжение, естественный ход событий, беременность началась, я вынашиваю, я рожаю, конечно, не может сравниться с тем, что беременность прервана, и ты с этим живешь. Поэтому мы с такой инициативой выступили, чтобы женщина приняла это решение сама. Мы не можем, конечно, понудить ее рожать, мы не можем как-то на нее воздействовать, мы просто хотим, чтобы никто не предлагал ей деструктивное явление. То есть речь не идет ни в коем случае о запрете абортов? Нет, это не запрет абортов, это защита материнства. Если она хочет прервать беременность, ну, к сожалению, да, ну, она пойдет и прервет эту беременность, но это ее выбор. Она самостоятельна. У вас слоган фонда «Сохрани в себе человека». Да. И его можно понять двояко. Да. Насколько я так понимаю, что этот слоган, он выражает не только миссию фонда, но и отчасти вашу философию. Ну, мне нравится вообще. Вы знаете, это парафраз Чехова. В свое время я увидела, просто читала Чехова и подумала, что если немножко докрутить эту фразу, то это про то, что человечность в каждом из нас остается, если ты сохраняешь в себе человека как личностно, там, не делай аборт, не предлагай своей подруге сделать аборт, да, или там мужчина, который не бросает эту колкую фразу «решай сама», когда она хочет на него опереться, а он говорит: дорогая, наш ребенок, все, справимся. Для нас, для женщин важно же, ну, просто само вот это желание, что мужчина готов, или что работодатель с тобой обсуждает эту тему, не предлагая избавиться от ребенка. Это просто расчеловечивает всех нас, общество. Поэтому важно не только вот своего ребенка сохранить. Для меня, как для мамы 4 детей, важно и другим помочь. Это и есть моя философия по жизни. Любая женщина, она за сохранение жизни. Никто не делает прерывание беременности, считая это удовольствием каким-то. Да? Это трудные обстоятельства, это сложности, барьеры, сомнения, страхи, испуг. И если кто-то еще тебе на чашу весов добавляет еще какой-то
страх, какой-то миф, какой-то шаблон, который в нашей стране был долгие годы, потому что не время, рано, поздно, третий, зачем там многодетность, зачем плодить нищету. Ты мало того, что сама вот в таком шатком состоянии первое время, как ты тест сделала, так еще вот эти вот советы, да, очень сложно в этом устоять. А потом, ну кто будет виноват? Ты уже это сделала. Ты, конечно, будешь себя в этом винить. Поэтому женщина должна быть под защитой в этот Ну, момент. вы тут наглядные материалы даже принесли. Ой, это наши детки, так называемые. Мы ездим с специальным чемоданчиком, такая коробочка, где вот такие малыши лежат. Это младенчик 12 недель. Вот, ну, вот он так выглядит. У него тут и венки прорисованы, вот и головка есть, и ручки, и ножки. Но вот на этом сроке можно прервать беременность. До 12 недели женщина может пойти и добровольно это сделать. Но это же человек. И генетически с момента зачатия у него уже есть и тембр голоса, и отпечатки пальцев, и пол уже заложен. Это не когда мы на 8-й неделе идем и у врача спрашиваем, ну что там, мальчик, девочка. С момента зачатия пол уже заложен. Просто мы узнаем чуть попозже. То есть это конкретный человечек в вашей жизни, который уже реализован, он уже есть. Просто ему осталось дорасти до определенного веса, роста и родиться. Но это как в Южной Корее до недавних пор возраст человека считался не с момента рождения, а с момента зачатия. плюс 9 месяцев, да. Ну, это как-то даже правильно, что ли. Потому что женщина узнавая эту новость, она уже имя придумывает ему, да, и жизнь немножко по другому темпу идет. Но вот хочется показать, что это человек, и что с 7-й недели, вот это 9-я неделя. Ну, вот это примерно 7-я неделя, вот прям человечек. Он уже чувствует боль. И если вы идете на прерывание беременности, ну, ему страшно, ему больно, ну, и назвать это по-другому, как убийство, невозможно. Живое существо, которое растет, которое там, на этой неделе он может пальчик сосать, моргать. Чуть попозже ему уже сны снятся. Он реагирует на то, что мама ест. Горькое, соленое, сладкое. Когда женщина, мама ест сладкое, то околоплодные воды, они становятся тоже сладкими. Ему это нравится. То есть он начинает больше их заглатывать, он реагирует на это. То есть у него есть эмоции. Он может уже даже сформировать как-то понимание этого мира, хоть он еще в него не пришел. Но там идет жизнь. В общем, мне кажется, что это наши дети. Они очень уязвимы, не защищены, у них голоса нет. Но мы-то можем за них выступать? Вы ведь сами основали этот фонд, придумали, когда пришло понимание того, что вы можете помочь, и Когда столкнулась с этим, вы знаете, не сразу. С первым ребенком мне говорили, что сердце не бьется. Сейчас дочке 19 лет. Тогда на 6-й неделе мне сначала бесплодие поставили, а потом я узнала, что беременность. И я, ну, конечно, была очень рада. Счастье, чудо. Но сказали, сердце не бьется. А я из семьи медиков. Это, наверное, спасло ситуацию, потому что у меня мама акушер-гинеколог. И я настояла перед врачом, чтобы меня положили в отделение патологии беременных, прокапали, там, дали какие-то таблетки. Ну, я говорю, это же легко корректируется, тем более, что у меня нет угрозы выкидыша. Болит живот, но не кровило у меня. Может быть, это физиология, но это наша жизнь. Каждая семья с этим сталкивается, поэтому пришлось настоять. И меня положили в отделение, я буквально 2 недели пролежала, и все, беременность сохранили. Со вторым ребенком был высокий риск синдрома Дауна. Я шла рожать ребенка с синдромом, родила обычного ребенка здорового, без синдрома. А были готовы родить и воспитывать? Я вообще прям шла. Для меня это было открытие, когда родила, я спросила. Это был подарок небес, потому что я, в принципе, настроилась на то, что мой ребенок будет солнечный, и значит, это мой ребенок. С третьим ребенком я забеременела сразу через 5 месяцев после рождения вот второго Петра. Петьке 16 лет, уже он в 10 классе. И я не знала, что я беременна, потому что я как раз настраивала грудное вскармливание. И я после родов, через 5 месяцев, пошла делать УЗИ после родов, чтобы понять, что после родов все в порядке. И мне сказали, что у меня полип после родов, и надо идти на чистку. И вы знаете, вот не было ни единой мысли, что я беременна, но интуитивно я что-то почувствовала, что-то не то. И я сказала, я приду через 4 недели,
и мы перепроверим, и после этого я пойду на чистку. И через 4 недели мне подтвердили, что это полип, что он вырос в размере. И тут вот уже вот просто женская чуйка, что называется. Я говорю, дайте мне, пожалуйста, 2 УЗИ, я пойду в другой центр, и там поговорю со своим врачом и уже приму решение. Но опять-таки у меня не было мысли, что я беременна. Вот просто что-то не так, что-то вот ты чувствуешь это по-матерински. И я пришла к своему врачу, он говорит, ты же беременна, смотри, эхогенность повышена, она смотрит на 2 эти результата. Сказать, что у меня был шок, это вообще ничего не сказать. И вы знаете, вот именно это врач, причем знакомая моей семьи, она сказала, зачем тебе сейчас рожать? Тебе 24 года. Ты 5 месяцев назад родила, у тебя уже 2 детей. Давай сейчас там карьера, отдых и так далее. И меня это поразило. То есть я морально не была к этому готова. Я говорю, подождите, как это? Отдохну после прерывания беременности? То есть я стала размышлять вслух. Так, ну, это же травма вообще-то. И я, в принципе, мечтала о большой семье. Но мои вот эти контраргументы, они как будто не работали. То есть я говорю, я вообще мечтала о большой семье, вот как итальянская семья, как грузинская семья. Я хочу тоже себе такую семью. Она говорит, у тебя что, муж олигарх? И это был вопрос с подвохом, потому что я, приходя вот в эту платную клинику к знакомому врачу, с мужем мы выискивали дни, когда есть скидки. И она как бы, ну это был такой подкол немного, но это было неприятно. Ну, то есть как будто бы врачу виднее, и аргументы ее стопроцентно рабочие. И я ушла оттуда, ну, мне какая-то вот недосказанность была, что ли, что-то я не договорила как-то. И она стала мне звонить на мобильный телефон, и вот рубежом было то, что она увидела в карточке, что сразу после родов я принимала антибиотик, клоцид последнего поколения, он тератогенный. Она говорит, понятно, почему там не видно плод, что там вот как полип, потому что ребенок расплавился. Там, говорит, ни ног, ни рук, ни головы. Там биомасса. И это было очень страшно. Вот что очень важно, что в этот момент можно очень сильно напугать. Я просто плакала, у меня детки маленькие, второму ребенку вот 5 месяцев. Я плакала, вот помню, как она мне это сказала, я прям на коленки встала и не могла подняться, у меня заплакал Петька мой. И я думаю, господи, какой ужас. Конечно, у меня не было мысли о том, что пойти прервать беременность. У меня была мысль, что, ну, как у врачей говорят, или все, или ничего. То есть или выкидыш будет, если в результате приема антибиотика нанесен какой-то непоправимый вред, либо это будет вообще здоровый ребенок. И я сказала, что либо это само как-то разрешится, если уж какой-то там вред все-таки нанесен, и будет ребенок с какими-то особенностями развития, но это моя ответственность, это я пила антибиотик. Дайте мне какую-то бумагу, я подпишу, и возьму ответственность на себя. Но это давление продолжилось. И в итоге я заблокировала этот контакт, созвонилась с мамой со своей. Она говорит, да все в порядке будет, переделай УЗИ на 12-й неделе. И когда 12-я неделя настала, было по-прежнему страшно. Потому что у меня в анамнезе сердце не билось в первой, потом во второй угроза синдрома Дауна. И я думаю, сейчас опять что-то не найдут. Опять что-то там не бьется, опять что-то вот не то. И, знаете, я, во-первых, нашла самую лучшую клинику в Москве, где самые новейшие ультразвуковые аппараты. И вторую, я дождалась еще неделю, потому что думаю, может, он медленно развивается, еще что-то, чтобы не было сомнений. Тяжело было очень. И на 13-й неделе я уже пришла, врачу не говорила вот всю эту предысторию, просто говорю, вот упустила момент, узнала поздно, что беременна. И она смотрит и молчит. Я задаю вопросы, я говорю, там руки есть? Она говорит, да. Не смотрит на меня. Я говорю, ноги есть? Она, есть. Я говорю, а голова есть? Ну, вроде смешно, да? Но, честно говоря, это было очень волнительно. И она уже так поворачивается на меня и говорит, а что, должно не быть? Ну, то есть это тоже вот как, ну, ненормальные какие-то вопросы. А я говорю, вы знаете, вообще всякое бывает. Она говорит, нет, здоровенький ребенок. По-моему, даже тогда уже Пол сказала на 13-й неделе, вот не помню. Ну, в общем, это Лиза, ей 15 лет. Они у меня погодки, Петя, Лиза. Но вот за Лизу была самая большая борьба. Я просто подумала в тот момент, вот когда уже все это завершилось, когда уже Лизку родила, потом еще я 4-го ребенка в 30 лет родила, я подумала, что вот если у меня была эта внутренняя опора, что ну, это мои дети, и я этот путь пройду,
могу. И даже если это особенности развития, но это особенности развития моих детей, то другая девчонка, молодая, на которую есть давление отца ребенка, например, ну, она, ну, я не знаю, практически 0 шансов, что она бы сохранила. Зачем еще одни проблемы? И я просто решила создать даже не фонд сначала, а женское сообщество, которое бы помогало друг другу, чтобы это было не страшно. А в итоге это вот фонд, нам уже 10 лет и 9 тысяч спасенных младенцев. 9 тысяч? 9200 вот на сентябрь 2025 года. Одно из основных направлений работы фонда — это как раз работа с беременными женщинами, помочь им сделать выбор, ну, в пользу ребенка. Да. Как вообще, с чего это начинается? То есть как этот процесс происходит, если женщина уже, как казалось бы, приняла решение о прерывании беременности? Или с такими вы не работаете? Всего 5% женщин однозначно решили, вот просто это как асфальтоукладочный каток. Женщина, она не слышит никого, у нее туннельное сознание, она идет именно на аборт, что бы вы ей ни говорили, какие бы аргументы ни приводили, каких бы людей вот перед ней не поставили, вот 5% они сделают аборт по-любому, а 95% женщин, с ними нужно работать. У них есть какие-то страхи, у них есть проблемы юридические, психологические или финансовые, и если им это помочь решить, то они будут своих детей рожать и быть счастливыми. Большинство абортов в нашей стране — это аборты по желанию. Это не имеет показаний, и это никакие не веские причины. Просто женщины не знают, куда пойти попросить помощь. И именно для таких женщин мы сделали проект «Здравствуй, мама». Тут вот как раз буклет лежит, наша папка помощи. Вот такие папки получаются сейчас в 35 регионах. И основное — это, конечно, буклет. Буклет, вот в данном случае это у нас Архангельская область. Тут и на обложке женщина, которая, вопреки сложностям, родила. Это Ирина Пепке, она с новых территорий. У нее мужа и брата убило снарядом. Она уже ждала ребенка. Они вышли из дома, чтобы приготовить еду на улице, коммуникации там не работают. Разогревалась на костре вода. Они все стояли. И она уже, будучи в положении, она говорит: мне тяжело, я пойду полежу. И вот когда она ушла в квартиру, поднялась, только легла и услышала: во двор упал снаряд и убила супруга, и убила брата. Молодые, вдвоем, мальчишки красивые, 27-29 лет. Ей вот на момент рождения было 23 года. Ее спас ребенок. Вот понимаете, вот там, где война, там, где видно смерть, никто не думает ни о каких абортах. И нам нужно тоже немножко как бы встряхнуться и подумать, а мы думаем о прерывании, потому что что у нас? Кредит, ипотека, диплом, плохие отношения с отцом, ребенком или с мамой? Стоит ли это человеческой жизни? Вот мы рассказываем такие истории. Плюс тут как вообще вот выглядит человек до рождения. Вот эти. Да, и эти эмбриончики помогают. Тут есть вот такие вот открытки. Дорогой, ты станешь папой. Можно вырезать и передать. Отправить по адресу. Да, в общем, получите, распишитесь, вы папа, да? Мама, папа, вы станете бабушкой, дедушкой. Детки, если есть старшие, теперь ты станешь старшим братом, сестрой. Или подруги. В таком-то месяце я стану мамой, с тебя вечеринка. В общем, если она эти открытки вырезает и раздает, все, она родит. Ну, то есть можно быть уверенным. Тут меры поддержки, федеральные, региональные, прям прописано, вот сколько денег. Там 37 856 рублей единовременно денежной компенсации и так далее. Разные. Тут вот про деньги вот прям вот полно всего, потому что женщины не знают, сколько им полагается, если они просто родят своего ребенка. Мой первый подарок — это коробка для новорожденных. Тут вот эти штуки, которые мамочка вырезает и вместе с младенцем фотографирует каждый месяц, а потом это память. Тут есть скидки от бизнеса. Мы в каждом регионе это все буклеты собираем индивидуально. Скидки там и салоны красоты, и купить кроватку, и окна заменить в квартире, на все скидка. Интервью с мамочкой, которая родила вопреки. В каждом регионе свое интервью, своя обложка. Они не повторяются. Это в том числе поддержка от Русской Православной Церкви. Тут прям мобильный телефон священника. Можно к нему позвонить и попросить задать любые вопросы. В общем, все что угодно. Некоммерческие организации региона. Вот это скрины женщин, которые реально сохранили вот в фонде деток своих вот прямо с орфографией
фотографии, которые ну, Реальные переписки. реальные, да, со смайликами. Вот эти женщины прям вот думали об аборте. И потом передумали. Это называется «передумала». Вот. А результат — рожденный ребенок. И как она об этом пишет. Это очень помогает женщине ну, понять, что другие справились, и ты справишься. Ну, и это дневник матери, который она ведет реально, а потом своему сыну, дочери на 18 лет может подарить. Вот такие пинетки. Они есть голубенькие у нас, либо розовые, кому какие попадутся. Очень милая штуковина. Хочется эти носочки надеть сразу на ножки. Тоже помогает принять решение. И еще у нас есть две веские причины, почему ты не одна. Это поздравления от губернатора в каждом регионе. Эти поздравления, ну, соответственно, от того губернатора, в котором регионе выдается. И благословение народа от святейшего патриарха Кирилла. Ну, не каждый день получаешь благословение народа. Специально для нашего проекта святейший патриарх вот написал такое благословение. Врач вписывает сюда имя, и женщина это уносит с собой. Конечно, это... А где они это в поликлинике получают? Да, На консультации? Да, в женской консультации, в государственной. Врач это выдает, когда пациентка приходит вот на первый прием. Никогда она встает на учет. Просто она дома тест сделала, пришла, да, она в результате может сделать аборт. Мы это не можем запрогнозировать за нее, но, поверьте, это веская причина, там множество причин, там и горячая линия наша круглосуточная. Она дома все это прочитает, увидит, услышит, позвонит, поговорит. Маршрут это целый для беременной женщины. И, конечно, велика вероятность, что она сохранит эту беременность. Этот проект мы привезли сюда, в регион, вместе с законом, вместе с разными направлениями. У нас есть уроки по биологии для школы, тоже мы это все... То есть в Якутии появятся такие же буклеты? Мы очень хотим. То есть сегодня у нас будут еще встречи. Мне бы очень хотелось, чтобы беременные в Якутии... Вы встречались с владыкой, я Владыкой, знаю. да, совершенно чудесный владыка, очень переживающий за беременных женщин, за семьи. Он сказал, что мы можем на него рассчитывать, что он тоже с главой республики поговорит, и обязательно с законодательным собранием. Но вот вы рассказали вот эту вот историю вот этой девушки, и вы ведь не только на мирной территории ведете свою работу. В 25 Да. лет вы уехали в Kosovo, и с самого начала СВО в Херсонской области работали. Вот расскажите немножко об этом. Ой, я не знаю, что рассказывать. Это такой личный момент жизни, когда ты понимаешь, что ты не можешь пройти мимо. Коsovo было в моей жизни, когда мне было 25 лет, и у меня было 3 детей. Третьему ребенку было меньше года. И вы знаете, я просто познакомилась с сербами, выучила сербский язык и узнала. Для меня это было большое открытие. Мы же все знаем про бомбежку Белграда, да, когда Примаков развернул самолет над Атлантикой и сказал, что не полетит в Америку, потому что Америка сбрасывает бомбы на Белград. Это был серьезный политический шаг со стороны российского руководства. И все, и на этом мы забыли. Мы подумали, что все как-то урегулировалось. На самом деле, конечно, есть территория, которая исторически являлась Сербией, это Kosovo. И ну, это как политическая арена. Ну, внешне это показано как религиозное столкновение мусульман и православных. Конечно, нет. Это вопрос политический, земельный. Вопрос земельный. И этот участок земли отчуждают на протяжении долгих десятков лет. И, знаете, есть классная фраза от патриарха сербского Павла: «И пока албанская женщина рожает 8 детей, а сербская делает 8 абортов, эта земля принадлежит албанцам по праву». То есть, когда одни рожают, они землю наследуют. А когда другие не размножаются, их там просто не осталось. И их, понятно, выдавливают обстоятельства, политические моменты и так далее. Тогда я еще не занималась темой поддержки беременных, но я решила поехать туда, поддержать братский народ. Как журналист туда поехали? Как журналист с подругой Натальей Батраевой, она тоже журналист, и мы поехали, мы повезли, собрали иконы. 11 икон за 14 дней мы собрали. Большие писаные иконы повезли в разрушенные, сожженные монастыри. Нам просто хотелось этих людей поддержать духовно. И мы там были 5 дней, а мы проехали все Kosovo, жили в монастырях, были на баррикадах, в общем... А вы понимали, что в этот момент ваши дети рискуют матерью? Понимала.
ну, я очень трезво это понимала, и, ну, если здраво отвечать на вопрос, то, конечно, это были риски, и зачем это делать, но как человек верующий, у меня просто сердце вот откликнулось на это. Я понимала, что я не могу не поехать. И понимали, что Господь все управит, в конце концов, да? Было доверие. Вот вы знаете, не чувствовали. было сомнений ни капли, вот ни капли. И я говорила тогда с мамой, со своей, я говорю: мам, ну вот я собралась ехать. И меня просто поразил ее ответ. Она сказала: ну это братья сербы, они тоже православные, надо ехать. То есть, ну вот это как-то было вообще без тени сомнений, семейных таких. Вот. И я оказалась в свое время на своем месте. Это для меня дало, не знаю, открытие новых горизонтов. Я там услышала про Украину. Монахи стали говорить: когда бомбили Белград, сбрасывали листовки, что это наступление на Россию, и территория следующая после Белграда — это будет Украина. И я не поверила, я подумала, что за чепуха какая-то, причем тут Украина. Это был какой? Это был народный референдум, опять это обсуждали, отделять, не отделять, это был 2010 что ли, год. Ну, в общем, через 4 года началась война на Донбассе. То есть это не снег на голову лично для меня было. То есть я тогда стала эти все процессы в голове складывать в единую картину. И сейчас мы уже видим результат. И когда началось СВО, буквально через 2 недели я поехала в Ростов-на-Дону, в ПВР. Мне не удалось попасть на территорию. Это самое начало войны. Туда еще никого не пускали, хотя я очень-очень хотела. Опять-таки, отвечая на вопросы, ну, дома же дети. Да, но ты же живешь в своей стране, ты можешь рожать детей, ты можешь помогать ребятам, которые на передовой, ты можешь поехать раненым или беженцам, помогать в ПВР. Ты можешь это не делать, а можешь делать. Это твой личный выбор. Но Бог тебя не оставит одну. Бог не оставит твоих детей. И я тогда поехала. Я считаю, что все сделала правильно. Потом было затопление территории после попадания в Каховскую ГЭС. И как только вода стала сходить, мы уже с телеканалом «Спас», с гуманитарной миссией поехали туда. И это было очень удручающее зрелище. Тогда вот был риск заражения почвы, воды. Еще вода не окончательно зашла, то есть мы заходили в дома на приусадебных участках, в которых была вода, еще плавали вздувшиеся животные, еще их не всех смогли оттуда вытащить. И где-то на верхних этажах погибшие пожилые люди, которые не смогли оттуда выйти. В общем, вы знаете, это вот тоже такой момент. Там очень чувствуется вот это вот ощущение жизни как таковой. То есть и люди эти, которые мы бросали продукты, они тоже где-то сомневались, можно ли это брать. Мы просто закидывали и ехали дальше. И когда мы ехали, то коптеры сверху нас вели. То есть мы поворачивали, и падал снаряд. Мы вот просто за нами падали снаряды. И был момент, когда мы заехали во двор, и снаряд упал по другую сторону дома. Нас дом спас. То есть мы были по одной стороне, и Саша Егорцева говорит: послушайте, по-моему, над нами коптер. А жужжание характерное было. И я говорю: Саш, да ладно, такого быть не может. Неужели его так слышно? Это трансформаторная будка. Ну, то есть я чисто женщина. Вот я реально в этом ничего не соображаю. И в этот момент как раз упал снаряд, это грохот, и пыль сразу понеслась. То есть мы вообще ничего не видели, побежали в разные стороны. Вот. Можно было этого не делать? Да, конечно. А могла ли я сделать по-другому? Нет. Я считаю, что мы в своей стране, и ход истории, и участие в этом — это наша обязанность, что ли. К слову о мерах поддержки, которые вот в каждом буклете перечислены, у нас в стране, наверное, такая одна из самых передовых в мире
система поддержки демографии, да, наверное, не совру, потому что есть федеральные меры, есть Ну, региональные материнский меры. капитал — это уникальная мера поддержки, она действительно очень большая, и мы видим результаты. И самое главное, что она гибкая. Материнский капитал, который вначале вводили, и я помню эти комментарии правительства, что он очень вот такой вот зафиксированный, у него есть рамки, и он не будет двигаться. Но люди стали предлагать: а давайте еще расширим, а давайте какую-то ежемесячную выплату, нам это надо. И каждый год что-то предпринимается. Помимо индексации, это вообще самое очевидное, но и выплаты, и можно потратить там на обучение, и на то, и на это. И это все люди предложили. То есть государство меру ввело, но постоянно что-то новое, улучшение в зависимости от запросов людей. И про наши республиканские меры поддержки вы, наверное, наверняка уже знаете, что у нас есть республиканский семейный капитал. Да, здорово. Дети Знаете, столетия. Год матери. Я приезжала, это второй мой приезд был, это год матери. На форум вы приезжали, да, вот, гражданский? Я приезжала, да, наверное, это был форум. Меня просто поразило. Я в аэропорту вижу год матери. Еще это было до года семьи федерального. Я подумала, вот якуты крутые вообще, просто это здорово. И дарили сувениры, там тоже год матери. Я подумала, что это надо масштабировать. И, ну, собственно, страна это и масштабировала, сделала в год семьи. И, в общем, как вот, когда год семьи закрывался прошлый год, да, и мы слышали слова Татьяны Алексеевны Голиковой, что этот год не может закончиться, год семьи продолжается в последующие годы, несмотря на то, что следующий год будет там, годом 80-летия Победы, все равно самое важное для нас — это семейная центричность, поэтому все праздники, все меры поддержки, все должно быть выстроено вокруг семьи. Но я это увидела впервые в Якутии. Но все не так однозначно, как можно выразиться, да, потому что, ну вот, к слову о профильных органах, недавно Минздрав России определил оптимальный возраст для появления первого ребенка — 19-20 лет. То есть на уровне биологии вроде все как бы логично, но это же школьницы вчерашние, Ну как, вот которые я... вот только начали свой жизненный путь. Я как раз вот первого ребенка, ей 19 лет, я как раз вот в 20 лет забеременела, в 19 я узнала, что у меня бесплодие, а в 20 я родила. Вот. Да нет, тут же дело не в том, там, физиология позволяет и раньше рожать, что во главе угла. Нельзя ставить там, а вот теперь у нас не будет карьеры, мы теперь рожаем. Ну, это глупость. Но нельзя противопоставлять одно другому. Учеба или дети. Правильно сейчас обращают внимание, что студенческая семья должна иметь меры поддержки и способы с этим ребенком встроиться в систему обучения, чтобы не было этого дурацкого выбора. Но если молодая девчонка, студентка, делает аборт, прерывание беременности, ну вопрос, а родит ли она следующего? Это первый вопрос. Второй, это же отражается и на вынашивании последующих детей. Они могут быть маловесные. Это грубое вмешательство в организм. Она может родить раньше срока, он может быть маловесный, она может не доносить. Ну, в общем, тут куча разного всего. На 20% вырастает онкология у женщины после прерывания беременности. Если женщина сделала один аборт, скорее всего, она сделает последующий. Поэтому предотвратить именно первый аборт очень важно. И, ну, это классно, когда ты молодая, и ты учишься, и потом ты работаешь, и у тебя есть дети, и у тебя есть 3 детей. Вот это прям мой опыт, то есть я это не понаслышке знаю. Родив детей, реализовавшись в карьере, помогая другим людям, я чувствую себя прочно стоящей на ногах. Если бы у меня не было бы детей, я бы была другой личностью. Я бы не смогла там и в Косово поехать. Понимаете, это... Ну, я тоже старшую дочь родила в университете, но не думаю, что это вот... Понимаете, сейчас же другое... Ну, время же меняется, и другая ментальность. И все больше мы смотрим на западный образец, когда вот у нас возраст сдвигается. Зачем? Вы против этого, да? Да зачем нам смотреть на западный образец? Это время прошло. Вы знаете, ну попробовали мы это. У нас 90-е это был разгул западных образцов. Мы пытались все применить у себя, попробовали, но нам не понравилось. Нам чужды эти ценности. Слушайте, вот сейчас изменились учебники английского языка. Звездный английский, ну это
это по-прежнему звездный английский, но когда открываешь первую страницу, там вначале написано «популярная певица», было написано «Леди Гага». Сейчас мы поняли, что что-то идет не так, и мы не должны рассказывать про западных певиц, и у нас там написано «популярный певец, шаман». Может быть, это, да, на контрасте и, может быть, странно, но все-таки у нас есть свой суверенитет, у нас есть свои ценности, мы говорим про семью. Ты реализуешься в карьере, в учебе, у тебя будет второе образование, ты поступишь в аспирантуру, если у тебя есть вот эта база, семья, тебя дома ждут, тебя любят. Есть у тебя деньги или нет у тебя денег? Хорошо ты выглядишь или ты устал? Дома у тебя семья, это твоя опора. Ничто не даст, никакие деньги, никакие дипломы вот эту опору. Вот вы как раз как женщина подтвердите. Если у тебя есть в раннем возрасте, 20 лет не такой уж и ранний возраст, но в 20 лет, если у тебя есть ребенок, да ты за него просто, в общем, ты сделаешь все, чтобы он в жизни состоялся. Это мотивация, причем правильная. Ты это делаешь не из-за денег, а из-за своих детей. Но вернусь опять в Якутию. Вы ведь знаете, что мы достигли недавно миллионного населения. С чем я вас и поздравляю. Да, вы большие молодцы, да, потому что везде убыли, а вы растете. Вот, и нас прям Путин похвалил за успехи в демографии, да, на последнем Восточном экономическом форуме. Вот как вы считаете, тут вот в чем дело? В том, что у нас меры поддержки такие, или это возвращение к историческим традициям, каких-то нашим народным? Вообще, или и то, и другое? Вообще хочется похвалить Якутию, потому что вы передовики, и ваше региональное министерство здравоохранения на федеральном уровне видно, и федеральное министерство отмечает. Вы действительно делаете все, что некоторые не доделывают, и делаете больше. Опять-таки, вот такие инициативы, как «Год семьи», посвященный матери, это, как называется, инициатива наказуема. То есть это надо иметь смелость сделать это не на федеральном уровне, а на уровне региона и ввести меры поддержки. Меры поддержки, вот когда я приезжала, матери были удивительные. Я тогда просто с большой радостью слышала, вы это сделали, нашли бюджет для этого. Поэтому рожают. Но тут несколько факторов. То есть ваше Министерство здравоохранения, большие молодцы. Потом, безусловно, меры поддержки. И немаловажно, что регион национальный, что исторически у вас принято рожать много детей. Да, мы страной коснулись этих западных ценностей, но национальным регионам легче устоять, потому что эти региональные традиции дают вот эту основу, корни, семья, род. И на опыт Якутии нужно смотреть, конечно, и в средней полосе России, чтобы это все перенимать. Хочу отдельно поговорить про многодетные семьи. Потому что у нас вот такая крайность, да, то есть с одной стороны, восприятие многодетных семей, я имею в виду, вот как вам сказали, ваш муж, что олигарх, то есть с одной стороны это могут себе позволить только очень обеспеченные люди, либо с другой стороны это вот то, что, когда говорят, зачем плодить нищету, да, то есть это образ такой неблагополучной семьи, где там родители пьющие, дети немытые, голодные. Вроде бы таких два полюса, а среднего того, что многодетная семья — это норма, этого нет. Началось это началось уже несколько лет, и об этом говорит наш президент. На 20% количество многодетных семей в стране выросло, и это становится новой нормой. Вот тут хочется такой акцент, что ли, сделать, что многодетность — это не элита. Есть такой тезис, что многодетные — это новая элита, что они должны показывать пример всей стране, но это просто норма. Так должно быть. Не надо обращать внимание на многодетных, как будто бы это какие-то уникальные люди. Я помню, когда мне 25 лет, и у меня мало меньше, да, то есть у меня дети, я их рожала, второй, третий ребенок год и месяц разница, а между первым и вторым 2,5 года. Понятно, что у меня старшему 5 лет, а младший только родился. Я заходила в банк и становилась в очередь, и просто я никогда не претендовала пройти вперед очереди. Вообще мне это
не надо просто. Но сам тот факт, что молодая девчонка заходит с 3 детьми на тот момент, в очереди женщины старшего возраста начинали говорить: нарожала, что вперед очереди проходить. Это был такой абсурд. Вот она мотивация. Ну, это смешно. Сейчас время изменилось, поверьте мне, такого сейчас уже нет. Но тогда я даже с ними не спорила, потому что, ну, это мы сейчас просто столкнемся. И я просто тихо стояла и говорила, у меня несколько таких инцидентов было, что я вообще не претендую куда-то там рваться. Вначале я отстаю с своими детьми, они у меня воспитанные, нормальные. Вот. Сейчас, конечно, уже точно такого нет. И ну, я много езжу по стране, интервьюирую разных многодетных. Вот у нас недавно была семья, 3 детей, тоже они молодые, красивые, там вдвоем работают. И я говорю: а есть у вас вообще такие друзья, у которых тоже много детей? Они говорят: а у нас весь район такими заселен, у нас молодая, свежая застройка, и туда вселяются вот молодые люди, у нас у всех по 3. И возраст позволяет еще родить 4-го и так далее. И нам это нравится. И мы вот в такой среде растим детей, и тем самым закладывая своим детям, что это норма. Последний вопрос. Идеальная российская семья будущего, на ваш взгляд, это кто? Это счастливая многодетная семья, которая любит детей. Я говорю, в любой непонятной ситуации рожайте детей. Любая у вас трудность, слушайте, дети придадут вам оптимизма. Все эти бессонные ночи, они очень быстро нивелируются зубиком. Пошел ребенок, принес какую-то поделку. Это абсолютный кайф. Ну, где-то вы не доспите чуть-чуть, но ребенок вас точно не объест. Ребенок — это счастье. Счастье не в деньгах, счастье не в карьере. Счастье дома тебя ждет, улыбается. И если нет дома детского смеха, это очень плохой признак. И вот эта тишина зловещая, особенно когда тебе 45+, и ты уже, возможно, не сможешь родить, и не успел это сделать, это очень-очень, особенно для женщин, чревато. А вот это все крутить в голове, жить с этим, понимать, что возможности упущены. Пусть лучше будет детский смех, чем женский плач. Спасибо вам огромное. Спасибо. На этом выпуск программы «Якутия в деталях» подошел к концу. Меня по-прежнему зовут Ирина Ефимова. Смотрите нас по будням в 19:15. Расскажем обо всем в деталях.